О, но ну, серьезный же человек, сразу же видно. По любому. Ну, ну по прическе вашей и по цвету волос тоже видно, что не пацан, не как бы серьезный. Поносила, э, поносила. Где-то у вас, да, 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 с языка сняли, где-то вас поносила. То ли что то ли Чечня. Украина, Украина. Да. Украина? Из-за Украины, а до Украины волос был? Э, ну, как тебе сказать? Ну, во-первых, я был помоложе несколько, а во-вторых, волосы были потемнее все-таки. Потому что ни в Афганистане, ни в Чечне такого не было. А в Украине что было? Украине есть до сих пор. Ну что что добавило вам седины в голову и, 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 и без это? седины в голову и без авребро. Ну да, конечно, Украина, потому что так, такой войны как там я не видел. Это это война, Бля, это, это не то чтобы война, бля, я даже не знаю как это назвать, война. Это не война, это чисто долбоебизм. Одним словом, простым народным словом, долбоебизм, который, которым страдают украинцы со своей стороны, страдают по-своему, а русские по-своему. Но страдают обе стороны. А кто в этом, какие плюсы получают? Не знаю. А ты откуда сам? государство или чиновники, или как их назвать. А ты сам-то откуда? Сам я родом, честно, с Украины тоже, но сейчас я живу в Германии. Родом я родился в Херсоне, прожил в Одессе 15 лет, уехал в Европу, вот, в Германии на данный момент. До войны. Я уехал до войны, и я смотрю со стороны, какой долбоебизм происходит там. Почему люди друг другу не верят? Так а, не ну, а какие у тебя есть... Ну вот как ты думаешь, как это можно закончить? Окончить а, а это как можно? Бля, честно, о, вот это самый сильный вопрос. Как можно это закончить? Ну, ни ты, ни я это не окончим. Даже ну... если мы вдвоем вместе соберемся. Или даже такие, как мы, по 100 человек или по 1000, мы не окончим. Это все, это все как э, сценарий. Это сценарий, блядь, написанный за много лет до нас. Кем? Даже, наверное, до, до... Кем? Ну, в сценарии всегда кто-то пишет. Честно, честно сказать, я думаю, что это все э, где-то с Америки, вот Америка. Американцы, индейцы, эти ебаные. Индейцы? Причем? Индейцы, да, они по сути... Ну, почему тут индейцы? Под, ну, вот. А индейцы стали американцами. А, -а, а, я не понял. Так это Америка виновата в том, что мы воюем с, с Украиной, да? У них очень сильная экономика и... Угу. Очень много там умных людей. И, ну но это, ну, ты хочешь сказать, что это Америка заставила Путина начать войну, да? Ну вот, я Правда я не знаю, но мне вот насколько я знаю, насколько я. Как тебе сказать? Насколько я осведомлен, то ну, там, без американских рук и но... Глаз и уши там не обошлось тут, в этой ситуации. Ну, ты хочешь да, обвинить да. президента России в том, что он работает на соединенных подъем... Подожди, ты хочешь обвинить президента да, России в том, что он работает на Соединенные Штаты? Пу... Пути... Путина ты имеешь в виду? Ну да. Блядь, ну, Путин, по сути, по сути дела, Путин хуло. Нет, но он, не он работает на, на США, да? Нет. Путин, президент Путин и президент Зеленский, они одновременно работают на США. А в Америке это все замутили, замутили, но это же все настолько сделано грамотно и умно, угу. до нас это не дойдет. Почему не дойдет? Даже Я вот, например, прекрасно понимаю, да, что. Ты знаешь, если миллион человек, миллион взять человек, даже 10 миллионов, uh -huh. 10 миллионов будет мнение разное. Uh -huh. Ну, по сути, суть-то, ну, а правда одна. Защищает... А ты гражданин какой страны? У Подожди, ты гражданин какой страны? Украины. Ты гражданин Украины и считаешь, что ты сейчас мне говоришь, что войну против Украины начали из-за Америки. То есть она ее спровоцировала, Америка. Я тебе объясняю, что это без их вмешательства не обошлось. Так ты хочешь сказать, здесь... что Соединенные Штаты повлияли на Россию, чтобы она э, отобрала Украину Крым, Донбасс и вела сейчас боевые действия. Правильно я понимаете? В каком-то плане, да. А с какой это целью? Здесь... Но это же политика, ты понимаешь? Да, это же это политика, происходит. это хороший аргумент. Это же политика, это хороший аргумент. А цель какая? Цель? Ну, безусловно, защитить, у любого действия защитить, есть цель. Защитить свою жопу, ну, закрыть свою очко. А, Понял, за, а кто из... В первую очередь, за, хорошо, а кто из этих... Свое очко. Закрыть, ну, защитить но, себя, согласен. Если ты дашь, смотри, если ты дашь вы очко друга, следующий ты, получается. Ага, сказали. ага, ага. А кто друзья были, Украина и Россия были друзья, а Америка заставила Россию вступить в гомосексуальные связи с Украиной, правильно? О, бля, ты начинаешь тут философствовать. Нет, я просто я пытаюсь понять, ну, где ж... Да. Я же вижу, что ты человек умный, что ты человек умный, что ты знаешь, в чем причина, а я не могу разобраться. Ты правильно, ты не можешь разобраться, но, блядь, бог тебе судья. Это где-то ты в какой-то степени сказал правильно, но я тебе объяснить, как сказать, дословно на все там сто процентов я не могу. А ты считаешь, что мы но... с тобой братья, да? Вот ты украинец, а я русский, мы с тобой братья, да? Блядь, ты знаешь, вот, по сути... Не ругайся, пожалуйста, по я же не сути... ругаюсь. Это... Братья, братьев, братьев в России даже. Вот я украинец, да? Я украинец. Но в России у меня живет сестер, братьев, сестер. Тетев, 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 дядев. Половина родней, ровно половина моих угу. родней угу. с России. Угу. Ну, пришло там 90%. Они сейчас Путина поддерживают или Украину? А Россия, Россия, да? Они Путина поддерживают а или Украину? хуя мы сейчас э, должны воевать между собой. Ну, потому, войдет потому, войдет. Что, потому что Россия объявила СВО. Пойдет убивать Пойдет. меня. Потому что так политика решила. Ну, это, же, это же политика. Нет, так про прости, конечно. Но не Америка ж пришла, пришла в Россию и не Америка пришла в Украину. А Россия пришла это в Украину. Отдельный, а также, это отдельный разговор. Пустой. Никакой не отдельный. Так, ну, вам а не я... братья. Украинцев, украинцев, с точки зрения президента России, не существует. Тебя не существует, понимаешь? Ну, по сути, нет. Вот. И так же и тебя. Нет, я существую как президент Российской Федерации, самый большой националист в Российской Федерации. А украинцев, он говорит, не существует. То есть, тебя не существует, ни тебя, ни Украины. Ну, смотри, это вам так... Это, вам так это президент да России так говорит. Это президент России это так говорит. Ты, это слышал слышал одна... вирус, ты слышал хоть от... Ты слышал хоть от... от... Ты слышал хоть от, от одного из президентов... Я же просил тебя не материться. Я же просил тебя не, материться и не перебивать меня. Это не кто-то, это президент Российской Федерации. Ты не, ты не перебивай, пожалуйста, дослушай меня. Самое, а, брат, давай ты теперь знаешь? ты, давай ты меня дослушаешь. Да, я, я уже понял, виновата Америка, бог с ней, с Америкой, хрен бы с ней, с Америкой. Да, да понятно, чистая вата, конченая вата. Какой ты украинец, ты, сука, говно вонючая. Америка тебе виновата. Андрею, витаю, братику, витаю, Андрею, витаю, рады тебя бачити. Ну, то, что он ну, пьяный, то, то еще повбеды половина главная беда, что оно так на самом деле думает. Америка поссорила, посварила Россию и Украину. Америка, Америка во всем виновата. Не Россия, а то, что она бомбит Херсон. А политики не порешали. А Америка лапу приложила. Сука, ну, сколько же нас все... И знаете, я знаю, за кого он голосовал. Вибачьте меня, не ображайтесь, друзья. Не... Может, оно и не... Не треба просто казати, але я знаю, за кого він голосував. І воно ж сидить там в Німеччині. Он йому виновата з Німеччини. Кончений. Кончений. Він мало чого відрізняється від Америки.